На реке Колыма основная часть ледохода проходит через Средний Колымский район. Паводок на севере пока проходит в штатном режиме. На месте работает оперативная группа МЧС. На реке Алдан ледоход проходит через Тампонский и Усть-Алданский районы. На реке Вилюй основной ледяной массив проходит по территории Вилюйского и Верхневилюйского районов. В республике работают 5 оперативных групп на реках Лена, Алдан, Колыма и Тата. А о том, какова сейчас ситуация с ледоходом в районе Якутска, нам расскажет Юлия Великодная. Она сейчас на прямой связи со студией. Юля, тронулся ли лед и как обстоят дела с уровнями воды? Да, Василий, по оперативной информации МЧС, активная фаза ледохода проходит на территории Хангаласского района и Якутска. Средний ледоход наблюдается у поселка Алекминск. За моей спиной у поселка Табага, что в 30 километрах от Якутска, также средний ледоход. Уровни не превышают критических отметок. Подтопленных населенных пунктов нет. Как правило, ветер усиливается во время прохождения ледохода, помогая реке очиститься ото льда. Если в Якутске пасмурная погода ощущается не сильно, то здесь, вблизи реки, достаточно прохладно. По прогнозам синоптиков, такая погода продлится как минимум до понедельника. Такая информация. Вася. Да, Юля, спасибо. На прямой связи со студией была моя коллега Юлия Великодная. От себя же немного уточню по поводу погоды, что в связи с обстановкой на реке метеорологи прогнозируют сегодня небольшой дождь. Днем ветер усилится до 13 метров в секунду, температура будет составлять плюс 15, плюс 17 градусов и ожидаемое похолодание ночью.